Зарисовочка об Италии. Поход на природу. Костерочек здесь не тот, земля каминная, с переводом анекдот. Дорога длинная, и условия те кругом цивильные, а что-то делят в суете, все сплошь мобильные. Одеяло как слюда, подушки хреновые, а мне бы лапничек сюда, охапку сена бы. Да и миск тоже нет на растарелочке, и несу я этот бред заморской девочке. Без простора и душа коряво мается, а лучше бы дома без гроша с любимой лаяться. Мировую водки взять, да и в палаточку, а в дырах звездочки считать, зажав косаточку. Да в Италии идут одни сомнения, на раба нас берут и на везение. Он 2 книжки прочитал, блин, с макаронами, а в 10 лет я это знал перед иконами. А их не буду бичевать, да и любезничать, а я Максакова люблю чуток бездельничать и девчонку своровать, да позади листей про Италию наврать, по заковыристей, про Италию наврать, по заковыристей.